Мало кто знает, но есть такой район в Екатеринбурге, Светлый. Здесь очень сильный ветер. Обратите внимание, насколько здесь сильный ветер. То есть это мотоцикл, который весит килограмм 120, его просто сдуло на бок. Я сомневаюсь, что его кто-то задел, потому что проезд очень широкий. Но судя по чехлу, его реально сдуло. А ветра здесь очень сильные. Это я уже проверял на своей, так сказать, шкуре.